Всем привет, ребят! Короче, сегодня у меня Приора 2010 года. Подозрение на гидрокомпенсаторы было. Что человек пригнал, я начал, конечно, узнавать, в чем причина. Ну, типа делать диагностику. Сам, так сказать, механически сперва подсоединил давление масла. Давление было 2,2 при 65 градусах. То есть давление у меня уже сразу отпало. Я подумал, что, может быть, бывает пружинка ломается, где клапана, вот эти вот пружинки ломаются. Но, опять же, двигатель не подтраивал, ничего, бывает, что подтраивает. Ну, тут вроде ровно. Ну, на всякий пожарный мерю компрессию. Ну, во всех не стал мерить, мерю третий и четвертый цилиндр. Потому что стук был в четвертом, ну, в районе четвертого цилиндра. Мерю по 14 атмосфер. Компрессия отличная. Блин, вот стук прям вот вообще вот или выпускные, или впускные какие-то вот здесь вот какие-то гидрокомпенсаторы. Что я еще делал? Когда машина заведенная была, такой звук еще был, еще такой тук, ударчик был металлический. То есть с катушки снимаю штекер наполовину, может меньше, чем наполовину стук уходит. Ну, думаю, все равно, значит, получается гидрокомпенсаторы. Но когда одеваю штекер, маленький такой тынк, металлический как бы стучок. Ну, я вот тогда подумал, возможно, что-то с клапаном, с пружиной. Или сам компенсатор, гидрокомпенсатор развалился, и вот такой вот, возможно, какой-то стучок. Пригоняет человек на следующий день. Ну, в смысле, это было первый день, когда вот этот вот стучок снимал с катушки на заведенном двигателе. Потом вот это уже сегодня второй день, когда я вот это все потом, не разбирая, беру, выставляю верхнюю мертвую точку первого четвертого цилиндра и прутком свечки выкручиваю и прутком беру вот так вот сверху раз в поршень, ставлю по меткам, по распредвалу, сейчас я вам объясню как, и назад кручу зуба на 4 по распредвалу. И пруток ставлю и маленько вот туда раз, у меня тук, удар. Потом маленечко сюда прутком раз, тук, удар. Блин, думаю, попробую это в первом цилиндре. Нету в первом. Поворачиваю второй, третий верхнюю мертвую точку. Ну, надо же мне убедиться. Также прутком через свечное отверстие. Тум-тум, ничего нету. То есть первый, второй, третий, все идеально. Еще раз прокручиваю, еще раз ставлю также. Назад чуть-чуть поворачиваю, тук стучит, все. Человеку позвонил и говорю, так и так. Процентов 60, наверное, поршень. Процентов 40, возможно, гидрокомпенсатор. Ну, большинство я склонялся на поршень. Ну что, так и получилось. Смотрите, в четвертом цилиндре. Я еще маленько убрал тут. Вот такой вот задир. Третий. Второй. Ну, это тут вообще мало. Второй, третий. По сравнению с четвертым, это вообще ничто. Вот он, четвертый. Вот третий. Вот, может, так отражается много. Но так, в принципе, не сильно много. Сейчас покажу вам поршень. Кстати, разобрал эти гидрокомпенсаторы все. Не развалены ни один, ничего, все. Вот он. Вот поршень. Вот с одной стороны. Вот с другой стороны. Сейчас покажу вам поршень третьего цилиндра. Вот. Вот.
Вот так вот. Такие вот пироги получилось. Все стуки вроде как все похоже, как вот гидрокомпенсаторы как будто развалились или там померли, все, вот их надо поменять. Оказывается, именно только 4-й цилиндр. Такая вот проблема. Ну все, сейчас будет владелец решать, что делать. Ну тут уже 82, 8, да, 82,5. Надо точить. Ну, что будет решать, не знаю. Ну ладно, всем спасибо, кто меня смотрит. Всем до свидания, всем пока. Подписывайтесь на канал.